Давай быстрее, наш самолет скоро улетит. Хорошо, что я прихватил снеков. Вот и наш самолет. Мне нужно... Мне нужно вот сюда вот сесть. Вот здесь вот есть местечко. Извините, хорошо. Почему на нас? Почему на нас? Да... Полетели! Что-то дымом все запахло. Бежим, бежим, наш самолет сейчас разберется. Надо выходить. Здесь много самолетов разбилось. Ну, ничего страшного. О, домик. Прикольно. Только мебели тут нет. Конец фильма.